Привет, привет, мои бусинки. Наташа с вами. Коротенький такой раскладик. Стучит, гремит, дверь открывает, на порог ступает. Вы все спрашивали про Риченьку, про нашего мальчика-полка. Вот мы какие здоровенные. Вот мы какие шикарные мальчишки, большие уже. Ходим, писаем, какаем, все на улицу. Прям вот такое счастье мое. Единственная проблема с тополя сейчас вот эти липучки. И у нас все лапочки вот здесь вот прям подстригаю. Да? Маму любишь? Ты маму любишь? Маму любишь? Поцелуй маму. Ты моя зайка. Ну как вот его не любить? Ну, вот лег на колени. Ну ладно. Итак, мы с Ричи вам даем прогноз. Стучит, гремит, двери открывает и на порог ступает. Что там у вас? И на Ленормане скажу. Итак, давай, Риченька, девчоночек, порадуем наших. Итак, стучит вам исполнение всех желаний, звезда. То есть мало того, что исполнение, исцеление, какая-то мечта заветная стучит. То есть это еще пока не скоро. Стучит, гремит чуть поближе. Приезд молодого человека издалека. Звезда и он. Издалека мужчина едет. Стучит, гремит, двери открывает. Какая-то очень приятная ситуация касается общественного мнения. Сад – это признание, это о вас говорить будут. Но это очень хорошая карта. Стучит, гремит, двери открывает. И на порог ступает. Денежка большая вам идет. Прям такая приличная денежка. Ну, видите, как здорово. Ну, классно. Давайте подраскроем, да? Тогда другие карты возьму, потому что это карты... Ой, ну скажите мне, пожалуйста. Карты движения. Возьму-ка я вот такие вот карты подсознания. Высшие силы. В чем исполнение желания моей бусинки? Исцеление или исполнение желаний? В чем именно? В чем? Как интересно. Во-первых, какая-то неясность, она заканчивается в вашей жизни. На Луну падает аркан Мир. И здесь идет партнерский союз. Откуда издалека, кто там к ней едет. Ой, прям вот приедет очень быстро, как только известие какое-то получится. И он уже, вот он, ваш король жезлов. А что за события по саду? Известность. Так. Ну, вы заявите о своем статусе императрицы. Хотя как-то здесь карты говорят, вы не хотите это заявлять. Вы говорите, счастье любит тишину. Вот так. А что за денежки идут к моей бусинке? Следующий месяц прям такое пополнение какое-то хорошее. Так, а что здесь такое выпадает? И еще говорят о том, что то ли вы что-то закрываете, ну как это, кредиты, да, или что-то такое, уходите от проблем, вот так скажу, и уже восстанавливаете свои силы. И здесь вот еще карта встречи, причем карта встречи, какой-то духовный такой союз. Так что вот такие у нас события. Ну что, мои золотые, все, пока. Ричик, давай девочкам скажем пока-пока. Толстый, толстый, скажи пока. Я его так люблю. Это такая мордень, такая сладкая морда. Ой, все вот что вот делать? Эти липучки от тополя
Прям вот не могу. Уже все лапочки. Пока спит, я ему лапки внутри подстригаю. Так не дает. Ну все, скажи, девочки, пока-пока. Улыбнись, ушастый. Видите, как нас надурили заводчики? Вот одно пятнышко рыжее есть, вот здесь было второе пятнышко. Помните, когда он болел, я его показывала? Было два пятнышка, а сейчас вырос и пятнышко пропало. Вот такие бывают недобросовестные заводчики. Прям поубивала бы. Простите меня, Господи. Ну все. Пока, мои хорошие. Коротенький, но хороший раскладик. Пока-пока. Ой, никак.